Баллада о капустном пироге. Детское стихотворение. Плыл королевич грустный по матушке реке. Он вез пирог капустный в протянутой руке. А в пироге капустном была заключена волшебником искусным принцесса Кочина. Он ехал мимо леса, кусочек откусил. Тут пленная принцесса скричала, что из сил. Ах, осторожней, Витязь, вглядитесь в пирожок. Вы очень удивитесь, какой вам будет шок. Вгляделся королевич в то, что он ел в руке, и видит образ девичь в печали и в тоске. А той порой на грядке капустный царь не спит. На лбу раздумий складки, в глазу слеза блестит, и все вокруг морковки и редька и салат, склонив к земле головки, царем своим скорбят. Вдруг видят, королевич плывет к ним по реке и держит образ девичь в протянутой руке. Царь очи протирает, не верит счастью, ах, и вот уже сжимает малютку дочь в руках. Примила кочерышка, уже ли ты со мной, как по тебе, малышка, скучал родитель твой. Теперь устроим пляски, веселый маскарад, ликуй тебе на Пасхе, и редька, и салат. Тебе же, храбрый воин, я все отдать готов, ты будешь удостоен капустных орденов. Сей миг без передышки тебе я отдаю, и руку кочерышке, и всю гряду мою. Все было небо в звездах и тысячи свечей, а утром мирный роздых, тарелка свежих щей. Внемлите этой были, глубокий в ней урок. И если где купили с капустой вы пирог, котлетку или сразу, или просто голубец, то не глотайте сразу, как дикий жеребец, но откусите с краю, слегка, без суеты, и я вас уверяю, что отдохнешь и ты.